Друзья, всем салам с канала Каспийский берег. Сегодня готовим одно традиционное азербайджанское блюдо, которое называется сырдак. Это блюдо готовят и из рыбы, и из мяса, и из птицы. Сегодня будем готовить это блюдо из рыбы. Друзья, рыбка у меня уже потрошенная и очищенная от чешуи. Сейчас я ее филирую. Друзья, теперь мы подготовим зелень, потому что зелень в этом блюде — это очень важная его составляющая. Лично я использую петрушку вот для этого блюда. Мне кажется, что очень подходит. Можно использовать разную зелень. В принципе, люди так и делают. Но вот петрушка, она вот может быть так чисто на вкус, если сырой есть, она не очень грубоватая. Но в этом блюде она как раскрывается. Очень подходит. Вот столько, я думаю, хватит. Чуть-чуть еще можно добавить зеленый лук. Еще в это блюдо, друзья, обязательно идет чеснок. Честно говоря, чеснок здесь одна из главных составляющих, потому что само значение слова сырдак, вот как я прочитал вот недавно, с талышского языка означает чеснок. То есть чеснок здесь очень важен. Друзья, еще нам понадобятся помидоры.
Добавим сливочного. Филешки хорошенько посолим и поперчим. Время добавлять чеснок. И сушеную алчу, друзья. Накрываю крышкой на 5 минут. Острый перец. Друзья, чуть-чуть досолю, так как у нас все, кроме рыбы, не соленое. Опять накрываю крышкой. И через минут 15-20 мы с вами будем кушать. Ну что, откроем, посмотрим, друзья. Наше чумачечье блюдо готово, друзья. Все, вперед. Так, начинаем распробовать.
Друзья, вот так выглядит это блюдо. Посмотрите. Очень красиво. Я надеюсь, камера все передает. Зелень. Краски какие, посмотрите. Это блюдо вообще-то летнее, если честно. То есть здесь состав такой, что вот алча желательно, чтобы она была свежая. Помидоры летние, конечно же. Но мне вот так захотелось это блюдо. Вот я вспомнил о нем. Я его один раз всего лишь готовил на канале. Это было давным-давно. Года 4 назад. И вот я решил его еще раз приготовить, друзья. Оно очень вкусное, очень ароматное. Посмотрите, какая рыбка. Под зеленью. Просто обалденно. Масло, зелень. Пах-пах-пах. Это блюдо сырдах. Ее, в принципе, можно готовить из любой рыбы. Но желательно выбирать рыбу, в которой меньше костей. Почему? Обычно рыба, которая скрывается вот под такой шапкой, вот зелень, помидоры, это желательно, чтобы меньше костей было. То есть, чтобы меньше сюрпризов у нас было вот под покровом вот этим зеленым, чтобы меньше костей было. Я, честно говоря, планировал это блюдо сегодня приготовить из кефали. Но вы не поверите, сегодня после праздников зашел на базар. Базар пустой. Там, я не знаю, всего 2-3 полки, кто работал. Никого нету на базаре. Очень мало людей. И, соответственно, рыбы было очень мало. Я взял вот форель. Ну, форель, она всегда есть. Это разводная рыба. Кстати, очень вкусная. Взял вот эту форель радужную вместо кефали и решил приготовить из форели. А так вообще планировал кефаль использовать. Ну, из форели тоже отлично. Это блюдо вот за счет чеснока. Здесь немало чеснока. Зелени. Такой ароматный получается, друзья. Очень интересный. Очень интересно. Всем советую приготовить. И как вы видели, это ничего сложного здесь нет. Здесь всего лишь 5-6 ингредиентов. И такие распространенные. Везде это можно найти. Так что пробуйте. Любую рыбку. Но постарайтесь, чтобы было меньше костей. Вот так, чуть-чуть обжарили с обеих сторон. Красиво. Чесночок. Засыпали зеленью. Ну, алчу тоже, конечно, очень желательно. Алча, помидорчики, лимоны. И все. Под крышкой минут 15 даем этому делу всему потушиться. И блюдо готово. Вот еще раз посмотрите вот сблизи. Смотрите, как эта рыбка под зеленью. Как это красиво. Смотрите, как. Супер. Супер красиво. Супер вкусно. Вот такое блюдо сегодня было. Это у нас как весточка с лета, друзья. До лета нам еще далеко. Но мне почему-то захотелось его приготовить сегодня. Спасибо большое вам за просмотр. До новых встреч на нашем канале. До свидания, друзья.